То, что он иногда выйдет, пошкребет веником, пожалуйста, мы можем э, сами убирать часть, 12% то, что нам полагается. Правильно? А вы в обращались? Были у кого-нибудь? Я еще обращалась, когда 2008 год был. Еще тогда, статья в газете вышла мы в газету обращались и вышла статья. После статьи там они пришли, они короче хотели тогда купить квартиры на их условиях. И тогда они нам угрожали. Да. Ну потом, потом когда за полгода. Да. да. Ну что? Это что разумная Сумма. За распределение государственных они все сделали, все офисные здания. Они не имели права переводить житловый фонд в офисные здания. Не имело. Не нужно им житло, оно... Дело в том, что летом у нас угрозы были такие, что мы вам поставим непомерную такую плату сделаем. Вы же понимаете, что мы можем сделать такую плату, что вы не захотите тут жить. Так и звучало. На баланс. Мы не можем ни ремонт провести, мы не можем квартиру продать, ничего не можем сделать. Мы не можем мы сделать. Мы да. и и не можем сделать. Мы не можем сделать. Мы не можем не Мы с мужем были на не у Терещенко пришла э, представитель от Вилкула э, Мы не посылал в дом, женщину и она говорит там все, там котел, котлы во всех квартирах а дело в том что котлы не стоят рядом с нами в пятой квартире нет отопления под нами во второй тоже нет отопления у нас пол холодный дети двое детей понимаете у нас есть автономное отопление мы поставили автономное отопление когда весь дом отказался от центрального и по квартирным нам дал городской полком разрешение мы поставили автономное отопление ну так вокруг у нас холодно понимаете они же не топят вот они нарушают наши права они не отапливают. Получается, что мы вообще в таком опять в холоде находимся. Если мы будем топить, ну, да, топить да, будем на всю котел включать, у нас сильно много затопления тянет тогда. Понимаете? Они, эта женщина пришла и рассказывает, что они там у них котлы. Но она, а я спросила, а вы попали в квартиры? В эти? Вы видели своими глазами, что там стоит? Она говорит, нет, это со слов, мы, мы, мы со слов Владимира не Николаевича. Там стоят, я да. Значит, на початку и там мешкають